Нашій студії МС Борода. Якщо в миру, так можна сказати, то Павло Поддубний і Юрій Руденко, а в творчий, творчий псевдонім Юрій Борисович, так, учасники проєкту на Магніті. Вітаю вас у нашій студії. Здравствуйте. Рада бачити. Ви сьогодні у нас з дуже важливою метою ми представляємо сьогодні. премьеру видеоклипа вашей работы. Мы ее подивимось трошечки с годом, спочатку поспілкуємося с гостями, а потім на сам кинец нашу розмову подаруємо вам клип. Але спочатку ось э, про цю работу, Що це за работа, э, Як вона появилась, Хто автор? Рассказывайте нам. Ну, вначале, как клип называется, и, собственно, песня называется «Половина сердца». И немного о песне расскажет Борода. Ну, изначально есть такой ну, друг Александр, он сейчас за границей. Извините, доброе утро. Он сейчас за границей просто. Он, у него был момент а, переживания в жизни там с девушкой. И он написал этот саундтрек. То есть прислал мне текст, ну, говорит, паха там, получится что-нибудь сделать. Извините, приболел немножко голос. Эпидемия. Нет, это а другое. Связь. И это. Ну я рассмотрел текст, мне очень понравился. Ну и сделал как аранжировку, музыку на нем. И, соответственно, исполнил. Ну, эта песня уже три года. Хоть ну, она моя свою историю. Да. Так. Это песня про куханья. Ну, это о разлуке и будущей встрече между двумя людьми. Вот, и как родился этот саундтрек. То есть, поставили друзьям, все, понравилось, все отлично. тут я дал Юрию Борисовичу, он рассмотрел это, как, как с этого сделать видео интересное. Да. Я больше так видео занимаюсь. Ну и так им сил, и ведущим, ну и как хобби такое видео делали, и с бородой делали, проект на магните там, пытались поздравительно-развлекательную программу делать в интернет, в YouTube, выкладывали, это есть, вот, ну и иногда делаем клипы, если борода какой-то саундтрек запишет. пишем, ну, работаем над яким запитаємося кліпами, викладувати в інтернет. Отже, це не перша ваша робота. А чимось саме э, цей кліп, цей проект. Э, в чому його особливість? Чи довелося стикнутися з якимись певними труднощами, Чи навпаки щось складалось так, як має бути? Трудності були ізначальні. Ізначально, ізначально послухали пісню, я послухав. звісно, захотілося написати, ну, не написати, смонтувати якийсь кліп. И думали, думали с бородой, что же что это должна быть за тема, за идея, какая идея должна быть у клипа. Было, ну, наверное, года два да? и думали, да? Ну да, искали полтора. Сказала идею о чем, как бы. Все, что? давай запишем, давай соберемся, подумаем, собрались, так, подумали. Не так легко все это, як здається. Так, ну хотелось что-то, так... что, не, что коли... затронуть, наверное. Видишь, что мы тоже красы, вот Дуже, красиво, дуже а, там всего три хвилинки что там, а тут выявляется треба попрацювати два рока. Нет, ну не сразу идея пришла, мы над идеей работали, наверное, пол, года полтора думали и все Идея уже простейшая, уже идея, да, и да и то есть именно жизнь. на этой идее не делалось два года. То есть искалась идея долго. И тут самое життя ей дало. Естественно, да. Ну, решил как-то посмотреть на эту песню с другой стороны. Есть любовь, есть разлука, но, наверное, больше трагичнее, когда разлука связана с войной, наверное. Поэтому такая пришла идея сделать это, ассоциировать именно с нашей армией, с нашими солдатами. Мне кажется, ну, никто не хочет воевать. Никто не хочет идти на войну, убивать, чтобы его убили. Но ну, в силу обстоятельств приходится, наверное, защищать Родину. И каждый Это... солдат хочет вернуться домой. И у каждого есть семья своя, девушки, любимые друзья. Ну, собственно, об этом и клип. Хотелось передать то, что сам чувствуешь. Потому что э, наши друзья, родственники... Это о разлуке, о да. песня, песня про куханье, про разлуку стала да. остро, остро актуальной. Самозавдики вашей работе и стала довольно патриотичная. Ну, наверное, хотелось передать то, что ты сам чувствуешь, потому что друзья там, когда каждое утро просыпаешься и смотришь новости в интернете, где стреляли, и что там, из звонки, нет связи, и где вы, где они там, когда каждый день звонишь родственников, отзвонились ли, все ли нормально, ну, это чувствуешь каждый день, и это хотелось передать, наверное. Как со съемки в клипе? Вас довольно реалистичные кадры вы Ну вот как раз трудности были со съемкой, потому что бюджета нет никакого. Естественно, хотелось передать. Съемки только происходили именно в студии, где снимался Бородак в момент песни записи. А остальное? там и снялись. Да. Остальное искалось уже в интернете непосредственно кадры. С интернета где-то с социальных роликов бралось те кадры, которые ну, хотелось, которые подходили, так скажем. Там уже в конце клипа я там писал, как бы не нарушая авторские права, с какого ролика или с каких передач а интернет. Да. Ну, все взятое как бы из интернета искалась. Вот, работа над поисками тех материалов, тех кадров в интернете, которые должны были передать, собственно ощущения и чувства, это то, что хотелось передать в этой песне в этом клипе. Музыканты, в зале творчие люди, они, когда створяют э, что-то, они рассчитывают на какой-то отзыв от своего глядача, на какие почуття, на какие-то почуття, правда? На какие почуття, на какие думки вы рассчитывали? Вы думали про это? Что подумают глядачи, что почувствуют, когда подивляться вашу работу? Ну, не знаю, там сказать, что я что-то там... Тут скорее для себя, наверное. То, что хочется о чем-то рассказать, чем-то поделиться. Какая будет реакция? Ну хорошо, когда хорошая. Ну, это поддержку да. тех парней, которые На там сейчас находятся. Приятно, когда да. есть отзывы, хорошие, положительные. Но скорее это больше то, что в душе и хочется что, высказаться. Что выклика... Какие почуття выкликают власть у вас вся работа? Ну какие? Переживания за. Переживания, ну, конечно, за... Переживания за, долю за парней, России. которые там в данный момент, которые ждут матеря. Жены, дети. Ну и, собственно, они ждут встречи, вернуться, чтобы закончилась уже война, которая всем надоела. Ну то, что надоело, я не знаю, такое слово какое-то. Она надоела. Вообще не должна была быть. Да. Поэтому все хотят домой, все хотят уже вернуться к нормальной жизни. И мы желаем уже с нашим солдатам, чтобы все вернулись живыми, ждем их. Якщо повертатися до змісту пісні, так і до вашої історії, що пісня народжувалася як ну, одна з пісень про кохання про розлуку, і слова багатозначні, можна їх так трактувати, можна інакше, відео доволі однозначно у вас, патріотичне. Скажіть, будь ласка, от зараз у наш час наскільки потрібні такі роботи, і чи будете ви створювати подібні продукти? То з такого плана, допустим, видео или все в місті, сам трек і ну, відео пісні, які строїть і жить, допомагають. Колись свого часу патріотичні пісні, наприклад, набили оскомину, правда, на піонерських зборах на різноманітні, ну, набили оскомину. Зараз їх не вистачає, потрібний сучасний патріотичний продукт. Як ви гадаєте? Ну здесь, чтобы не было, мне кажется, Чего вот... не не, не то, что там, да... Мы особо... не думали сугубо чисто о патриотичности. А давайте сядем и складем патриотичную песню, ну снимем да, патриотичную. Ну Ну особо нет. не было, просто... Не вот... заказ, да, то есть нам не заказывали этого. То, что чувствуешь, что и делаю. Это была работа от души. Это то, что да, то, что мы чувствуем. и как бы сделали такое видео, вот. И в совокупности оно получилось хороший продукт. Были, да, как бы я предложил, говорю, вот Борода, есть такая идея, давай сделаем, может быть, клип про нашу армию, украинскую, вот, где просто не война там не должна быть, просто люди э, тоскуют, да, о своих родственников, да. То есть они не стреляют, ничего там не воюют, просто вот солдат. Вот, ну как бы идею поддержал, мы там посовещались да. с некоторыми знакомыми, товарищами, была, иде... ну, не все поддержали, так скажем. Сказали, да, идея неплохая, но Возможно, в нашей такой сейчас атмосфере, не атмосфере, как это слово, во всем этом, может быть, не надо эти шевроны и Украина, и все просто о солдатах. Ну как бы, <с Porque> зачем? Просто о солдатах, если я живу в Украине, о ктом-то просто, так о чем-то там. Это то, что сейчас на данный момент не волнует. Там, а не там, да. Да. То, что на данный момент волнует, мы об этом и делалось. Вот. Дякую вам новых творчих, интересных идей представляете свою работу. Мы хотим прежде всего поздравить всех с Днем микрофона. А сегодня День микрофона, да. <связываем> Все поздравляем. С наступающим 8 марта. 9. Всех женщин поздравляем с 8 марта. Желаем дождаться своих мужей, друзей, сыновей с войны, чтобы они вернулись живыми и здоровья и мира, конечно же, всем. И представляем вам нашу работу. Видео, видеоклип. Половина сердца. Дожди. Солнце съест луну, луна вернется вспять. Сколько надо выстрадать, чтоб тебя обнять? Время тороплю, оно мне сединоем мстит. Кусок остался сердце, все равно болит. Мой ветер, голос твой, звездные глаза. Знал бы, где светимся, бежал бы туда. Жаль, на ногах цепи ветер, к ним ключ. Час будто умерший жить Ой, ветер, голос твой, звездные глаза. Знал бы, бежал бы туда. Если ждать устанешь, сердце мое закопать в саду Дерево волшебным из него я прорасту К ветке привяжи качели, пусть качается малыш Зашумит листва, услышишь, может быть, простишь Выпадет роса, то плачу и кручу птицы прилетят, привет передаю Не руби то дерево, пусть грозой убит А все, что нами прожито, под корою скрыто Боль,

В ожидании жизни Так и жизнь пройдет И пройдет Мой ветер, голос твой Звездные глаза Снова здесь видимся, бежал бы туда Шарит на ногах и ветер, к ним ключ Час будто умер, шикаром плюнь Боль, ветер, голос твой Звездные глаза Снова здесь видимся, бежал бы туда Подивилися з вами прем'єру кліпа половина серця. Її у нашій студії зараз представили учасники проекту на магніті. Дякую вам! Натхнення ще раз хочеться побажати дуже щемливі кадри і хороша робота. Насправді, хороша. Дякую, Дякую вам, що пригласили. всім до свидання, Будемо старатися радувати, ще вас Всем до зустрічі. доброго ранку, приємного продовження дня.